Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы сняли для вас еще одно интересное видео. Видео опять для начинающих велосипедистов, для тех, кто только-только начал кататься. Это видео о том, что делать, если у вас скрипит велосипед. На самом деле на велосипеде не такое большое количество частей, которые могут создавать скрип. Но поскольку сам велосипед состоит из небольшого количества частей, то скрип могут создавать практически все части. Итак, на что следует обратить внимание? Внимание нужно обращать в первую очередь на те части, где происходит соприкосновение каких-то трущихся частей. Это различные болтовые соединения, это втулки, это цепь, это те части, которые трутся, это, как бы это ни было странно, тормоза, это плохо прикрепленные крылья или какие-то аксессуары типа фляги или фонаря и тому подобное. Ну, давайте посмотрим на велосипед и, собственно, сейчас прямо на пальцах разберемся, какая часть может скрипеть. Есть подседельный штырь, есть крепление на подседельнике для седла. Вот это вот крепление очень часто разбалтывается. И в процессе эксплуатации начинает ерзать эта вот рамка седла в этом креплении, и происходит скрип. Если вы слышите, что у вас возникает какой-то неприятный, нехарактерный звук, когда вы ерзаете на седле или нажимаете на подседельный штырь, или как-то вот начинаете двигаться, и в процессе вот этот вот звук появляется, в первую очередь просто обтяните крепежный болт, который прикрепляет седло к подседельнику. Если это не помогло, то разберите полностью этот узел, прочистите его, добавьте сюда немножко густой смазки типа литого или графитки и обтяните обратно. Скорее всего, этот узел будет после этого в порядке. Следующий узел, который может строить скрип, это крепление подседельного штыря. Крепление подседельного штыря имеет обычно вот такой вот хомутик или на эксцентрике, или на болтовом соединении. И подседельник ерзает вот в этой трубе и держится хомутиком. Собственно, откуда берется скрип? У вас в процессе эксплуатации немножко разнашивается этот хомутик, немножко все разбалтывается, оседает, и седло начинает ерзать, и два разнородных металла, или однородных, смотря какие материалы у нас там используются, начинают друг по другу скоблить. Опять же, достать подседельник, как следует его протереть, посмотреть, осталась ли грязь или не осталось, все оттуда вычистить, обтянуть старое крепление. Если это дело не помогло, аккуратненько прочистить или керосинчиком, или добавить немножко масла какого-то. Не забывайте, что здесь деталь подвержена трению, и деталь должна держаться именно благодаря трению. То есть излишнее количество масла здесь не нужно. Лучше протереть керосинчиком, поставить обратно и, собственно, продолжить двигаться. Скорее всего, звук после этого пропадет. Следующий частый источник скрипа на велосипеде – это велосипедная цепь. Велосипедная цепь, она есть у всех велосипедов, но скрипит больше всего она у горных велосипедов. Ну и велосипедов, оснащенных передачами. Для того, чтобы избавиться от этой проблемы, достаточно просто цепь периодически смазывать. Очень часто пользователи вообще не знают, что цепь нужно смазывать. Цепь нужно смазывать правильно. У нас уже был один видеоролик на эту тему, но мы снимем еще более такой интересный и полный, где мы расскажем, как правильно нужно смазывать велосипедную цепь. Но пока запомните, что вот этот вот неприятный скрипучий свистящий звук, который у вас появляется в процессе движения, его можно ликвидировать, просто аккуратно промазав цепь какой-то стандартной смазкой для цепи. Раньше, что если будете промазывать, имейте в виду, что моторные масла, трансмиссионные масла и прочие нестандартные масла лучше не использовать, потому что они образуют черный гадкий налет, который собирает с земли всю пыль, а звенья цепи так и не смазываются. Какое-то время она скрипеть у вас не будет, но будет очень грязная, черная и нецелесообразно это делать. Следующая деталь, которая у нас вызывает на неприятные ощущения из-за своего скрипа, это, собственно, педальки. Педальки скрипят из-за износа и из-за того, что в них попала вода в подшипники. Как правило, большинство педалей у нас это шариковые подшипники, не промы, и при попадании туда грязной воды и образовании ржавчины появляется гадкий скрип. В принципе, это тоже очень легко устранить. Мы просто педальки разберем. Как разбирать педали, мы пока не рассказывали, но мы обязательно про это покажем. Делать там все очень просто. Если вы пока не готовы к этому действию, просто возьмите любую смазку, типа там универсальная, какой-нибудь проникающий и так далее, любую жидкую смазку. Просто покапайте на подшипники педалей с внутренней стороны, и скрип, скорее всего, пропадет. Ну, конечно, надо смотреть, в каком состоянии педали. На педали ходят уже вот так ходуном, там уже это действие будет бесполезное. Следующий элемент, который может у нас вызвать дискомфорт, это, собственно, втулки. Втулки у нас, собственно, спрятаны довольно глубоко, и скрипеть они начинают довольно редко. Втулка начинает скрипеть, если там что-то пошло не так. Или она была перетянута, или вытерлась пластичная смазка, которая была занесена на заводе, или там, может, какой-то износ произошел, шарики сточились, или, какая-то неприятная ситуация произошла. Как этот вопрос решить? Надо научиться разбирать втулку и добавить пластичную смазку. В принципе, ресурс втулок очень большой, и ресурс одной смазки очень большой, поэтому, в принципе, новый велосипед, который более-менее хранится в нормальных условиях, может без такой процедуры проходить примерно 3 года.
в основном скрип вызывает различные механические соединения. Так вот, следующий не один, а несколько элементов, которые нужно проверить, это все механические соединения велосипеда. Если вы увидите там люфт или это соединение будет даже чуть-чуть без люфта не дотянуто, вы можете слышать при движении противный неприятный скрип. Итак, посмотрим, какие соединения, в принципе, целесообразно проверить. Вот, смотрите, мы уже сказали про подседельный штырь и его крепление. Обязательно нужно смотреть каретку. Вот этот вот болт, который у нас держит шатуны. Болт может быть не таким, болт может быть совершенно любой конфигурации, но вот такие соединения смотрим. Потом резьба, которая держит сами педали внутри шатуна. Потом все резьбовые соединения на выносе, на вилках, везде, все должно быть обжато. Ради что не переусердствуйте с силой обжатия, все винты должны затягиваться строго по динамометрическому ключу. Если такового не имеется, что скорее всего, просто не надо очень сильно пережимать. Еще в велосипеде могут скрипеть различные трещины и повреждения на раме, на компонентах и на прочих деталях. Это совсем страшный случай. Если вы такую трещину обнаруживаете, нужно ее или срочно заваривать, или менять раму или компонент. Тут, к сожалению, уже вопрос никак не решить. Ну и, собственно, следующая часть, которая может скрипеть очень неприятным образом, это различные трущиеся элементы. Это крепление тормозов, это крепление крыльев к раме, это крепление багажников. Вот все эти элементы должны быть протянуты. Еще у велосипеда есть колеса. Колеса состоят из бодов и спиц. Если колесо сильно расшатано, а спицы не утянуты, или какая-то часть спиц расшаталась, вы будете слышать неприятный, гадкий, такой вот потрескивающий, скрипящий звук. В этом случае пробегитесь по колесу, посмотрите, какие спицы расшатались, и подтяните их, чтобы все спицы были натянуты примерно одинаково. Если у вас остались какие-то дополнительные вопросы, обязательно пишите их в комментариях. Мы постараемся эти вопросы ответить. Если мы какие-то части забыли упомянуть, рассказывайте, добавим какую-то нужную информацию в это видео или, собственно, поддержу вас в комментариях. Обязательно подписывайтесь на канал, потому что дальше будет еще интереснее. Мы будем рассматривать все стандартные неисправности, которые вы обязательно научитесь самостоятельно устранять. И, собственно, надеюсь, всем это будет нравиться. Ну, а на этом все. Всем спасибо. До новых встреч.